У тусклого камина, у едкого огня сидел старик с печальной миной, сидел и плакал лишь, жалеючи себя, глядел в огонь, судьбой гонимый. Он вспоминал минуты славы и чашу полную изыском до краев, в великолепии своем ранимом, судьбы открытый, едкий зев. Из мрака тени нечто появилось, на плечи руку нежно положив. Он вспомнил, что ему все это не приснилось, пред роком жутким слезы испустив. «Ты и спросил тогда с меня таланта, тебе лишь парень было невдомек, что гений был в тебе когда-то, но ты им безрассудно пренебрег. Мне ни к чему твоя душа, я не пришел к тебе за твоим сердцем. Я не жесток, она и так уже моя. Не будь у края страстотерпцем. Недолог срок тебе, увы, остался. Ты сам себя на горести обрек. Глупцом в итоге сам и оказался. Пусть будет горек в памяти урок».